Вот такой конвектор. Enterprise CH20MI электроконвектор. Разбирается вот тут вот два самореза, один и второй. И все, и открывается вверх. Так, а на передней панели там вообще ничего интересного. Вот тут вот не накрывать. И ап, вверх. Как-то интересно. Ну, значит, вот это вверх, значит. Так, вскрывать буду сейчас. Вот внутри. Спирали целые по 68-м. Этот термопереключатель целый. Значит, регулятор целый. А вот и наш. В общем, тут аж все пообугливалось, нагрелось тут не слабо. Так что будем искать, менять. Вот. Вроде бы такой же, но чуть меньше. Он слегка болтается. Сейчас он клеевым пистолетом заляпаю там внизу и вверху, чтобы не болтался. И проверять. Так, включаем. Есть. Так, регулятор. Есть регулятор. Так, одна спираль. Включаем одну спираль. Пошла. Так, включаем вторую спираль. Так, это вырубим. И вторая пошла. Так, все работает. Все. Собираю.